Над лугами заря обогрелась, заливая небесный свод. Ясно солнышко облокотилось на макушке лесов. И вот-вот поднималось все выше и выше под встречающий свист скворцов. Сев на облако, лучиком лижет охладевшую гладь озерцов. Заплескалась рыбешка игриво в золотом отражении его. Жеребенок с корявой гривой поскакал к водопою бегом. А пастух, деревенский парнишка, на кобыле колхозный верхом до водицы спустился к глупышке и на берег, поддав, гнал хлыстом. Вот бы снова вернуться обратно, скинув 40 бесцельных годков, что утратили так безвозвратно то счастливое время даров, к тем лугам, к тем озерам и речке, к той заре, что манила мечтать, где тогда почти в каждом местечке были рады с любовью встречать.